Здравствуйте. Очень часто мои пациенты, а это, как правило, пожилые люди, жалуются на хруст и скрип в шее. Что это такое? Дело в том, что сам по себе хруст и скрип в шее – явление не опасное, неприятное, но не опасное. Важно, почему оно происходит и чем оно сопровождается. И тогда мы можем говорить, насколько это серьезно или нет. Скрип и хруст в шее возникает в первую очередь из-за нарушения позвонков, межпозвоночных, так называемых фасеточных суставов, дисков межпозвонковых в шейном отделе позвоночника. С возрастом происходит дегенерация хряща диска, стираются хрящи межсуставные, а также бывают напряжения мышц шейного отдела, воротниковой зоны, травмы мышц. Все это приводит к ощущению хруста и треска в шее. Но если только ограничивается этим, не страшно. Но дело в том, что бывают более серьезные проблемы. В том же шейном отделе позвоночника может быть грыжа диска, а может быть спинальный стеноз в шейном отделе. И тогда, кроме симптомов хруста и скрипа, возникают сильные боли, нарушение чувствительности и в области шеи, и в области плеча, и в области пальцев. И тогда эта проблема уже более серьезная. Как бороться со скрипом и с хрустом? Прежде всего, надо понять причину этого состояния, сделать компьютерную томографию или магнитно-резонансную томографию и выяснить, от чего это происходит. В первую очередь, в лечебном плане важна физиотерапия, массажи, электропроцедуры. Мы проводим специальную программу на магнитно-импульсном аппарате итальянском фирмы Космогамма Киборг Маг, программу для лечения проблем шейных позвонков, при грыже диска, при спинальном стенозе, иглоукалывание, электропроцедуры, интерференционная терапия, лазерные процедуры по специальной программе с лазером глубокого воздействия, ультразвуковые процедуры, грязи, ну и, конечно, газовые уколы, введение газа, насыщение кислородом зоны шеи, зоны проблемных позвонков. Но хочу вам сказать, что надо быть осторожным с вытяжением шейного отдела позвоночника, особенно у людей определенного возраста. Дело в том, что с возрастом возникает явление остеопении. Мы говорим нормальная остеопения возрастная, то есть ослабление костей. Она-то нормальная, но при вытяжении позвоночника может произойти травма. Пожалуйста, дома делайте физкультуру, но без резких движений. Шея – это очень нежное место, в отличие от поясничного и грудного отдела позвоночника. Мы говорили о скрипе и хрусте в шее и о том, как мы можем помочь в санатории Ла Бриют пациентам с этой проблемой. До встречи!